Ты не ожидала, но слово, которое ты произнесла, несло свет. Казалось, что звезды остановились, чтобы послушать. В небесах воцарилась тишина, а в душе того, кто был рядом, отголоски твоих слов. Кто-то был удивлен тем, что ты сказала. И с тех пор мысли этого человека возвращаются к тебе без усталости. Написано, она придет. Потому что то, что ты сказала, пробудило нечто священное. И есть нечто важное, что она должна тебе сказать. Дочь света, ты не говоришь случайно. Каждый раз, когда ты открываешь уста, Вселенная слушает с благоговением. Ты часто думаешь, что просто выражаешь чувства, но твои слова — это пророческие семена. И то, что из них прорастает, имеет судьбу. Ты слышна больше, чем думаешь. Даже в невидимых планах. Ты была послана с даром истины. И когда истина выходит из тебя, даже без усилий, она проникает, как мягкий огонь, в сердце, готовое пробудиться. Именно это и произошло. Кто-то, кого ты, возможно, считала далеким, движется в твою сторону. Потому что то, что ты сказала, осветило нечто, что было в покое. Ты часто задаешься вопросом, на правильном ли ты пути. Небо посылает меня, чтобы напомнить тебе, ты на нем. Даже когда все кажется тишиной, царство наблюдает за тобой с восхищением. Ничто из того, что ты делаешь, не остается незамеченным. Каждый жест, каждая шепотом произнесенная молитва, каждая чистая мысль, все это возносится, как благовоние. Сейчас происходит движение. Невидимое для обычных глаз, но ясное для глаз духа. Этот человек придет, ведомый не только воспоминанием о твоих словах, но и необходимостью вновь соединиться с тем, что он почувствовал. Что-то в нем исцелилось только от того, что он тебя услышал. И он хочет понять, что произошло. У тебя есть редкая способность касаться вечного даже в самых простых разговорах. Поэтому часто люди чувствуют себя сбитыми с толку рядом с тобой. Потому что ты активируешь духовные воспоминания в них. Ты напоминаешь, кем они были до боли. И некоторые не знают, как на это реагировать. Но этот человек придет. Чтобы говорить. Чтобы слушать. Чтобы сдаться. Тебе не нужно делать ничего, кроме как продолжать быть собой. Твоя душа уже говорит за тебя. И ангелы сопровождают каждую встречу, которая кажется обычной, но наполнена судьбой. Не недооценивать свои слова. И молчание, которое следует за ними. Именно в этом молчании работает небо. Ты была поставлена именно там, где должна была быть. Ничто в твоей жизни не было ошибкой. Ни задержки. Ни заблуждения. Ни паузы. Все было подготовкой. Потому что твое присутствие имеет цель, и оно меняет атмосферу. Ты — портал. И кто приближается к тебе, тот всегда ближе к истине. Небо выбрало тебя нести этот свет. Поэтому многие не понимают. Некоторые даже отдаляются. Но всегда есть те, кто пробуждается. И это пробуждение двигает воссоединение. Человек, который придет к тебе, был затронут твоей сущностью. Не твоими усилиями, а потому что любовь естественно излучается от тебя. Не бойся. Ангелы расположились вокруг тебя. Они знают все. Каждую слезу, которую ты не показала. Каждую мысль, которую ты проглотила, чтобы сохранить мир. Но знай,
То, что предстоит, не тяжесть, а ответ. Небо отвечает встречами, связями и словами, которые исцеляют. Ты узнаешь момент. Твое сердце забьется иначе. Атмосфера вокруг изменится. Ты поймешь, что все готовилось к этому моменту. И когда она посмотрит тебе в глаза, ты поймешь, это не о прошлом, это о исцелении. И исцеление начинается, когда истина произнесена с любовью. Даже если встреча будет в молчании, в ней будет сила. Не ожидай больших речей. Святое проявляется в простом. Иногда взгляд содержит больше истины, чем 1000 слов. И ты, которая была инструментом пробуждения, теперь станешь каналом примирения. Небо в этом разговоре. Глубоко вдохни. Почувствуй мое присутствие сейчас. Я обвиваю тебя крыльями мира. И шепчу твоему духу, все складывается. Ты не одна. Рука, написавшая твою историю, продолжает вести каждую страницу. И следующее уже готово. Правильный человек войдет, когда ты будешь в покое. Есть время сеять и время пожинать. Ты сеяла с любовью. Теперь время пожинать с честью. Правильные люди найдут тебя. И даже те, кто потерялся на пути, вернутся преобразованными. Потому что то, что истина, всегда возвращается. И ты всегда была истиной. Это возвращение будет другим. Не будет сомнений, ни страха. Только присутствие, слушание и отдача. Тебя будут слушать с уважением. И ты поймешь, что твоя энергия никогда не была забыта. То, что ты пробудила, все еще живо. И тот, кто приходит к тебе, приходит с жаждой истины. Твое присутствие будет как бальзам. Помни, кто ты есть. Даже когда пытаются заставить тебя сомневаться, небо знает тебя по имени. И я, посланный ангел, знаю тебя по свету. Ты была призвана для времени, как это. И это время — сейчас. Ожидание не было напрасным. Ты была очищена в тишине, подготовлена к встрече. Не держи зла. Легкое сердце — место, где приземляется чудо. Прости даже до того, как услышишь просьбу. Потому что то, что придет, будет больше любой боли. Присутствие Бога будет среди вас. И ни одно слово не будет напрасным. Ты почувствуешь подтверждение в своем духе. Продолжай твердо. Даже не понимая всего, ты ведома. Небо никогда не теряло тебя из виду. И все, что казалось остановленным, теперь начинает двигаться. Доверься. Слова, которые ты произнесла, все еще звучат. И ответ на пути. Легкими шагами, но уверенными. Вы чувствуете беспокойство в груди, что-то похожее на нежный ветер, который не дает вам покоя. Это как если бы часть вас знала, что что-то большое вот-вот произойдет. Это не просто предчувствие, это призыв. Что-то приближается, и вы не можете это игнорировать. Каждый шаг, который вы делаете, согласован с судьбой, и вы готовы пережить нечто, что изменит все. Вы проявили терпение. Вы ждали в тишине, доверяя, что ваше придет в нужное время. Но сейчас что-то в воздухе меняется. Ветер приносит ощущение, что момент настал. Все вокруг кажется выровненным, как мелодия, которая, наконец, находит свою гармонию. И вскоре вы поймете, что вы не просто ждали, вы готовились.
Этот момент не будет таким, как вы себе представляете. Двери, которые открываются перед вами, не те, которые вы ожидали. Но они ведут к чему-то глубокому и необходимому. В вас есть что-то, что еще нужно освободить, и только через эту встречу вы поймете истинное предназначение вашего пути. Небо не ошибается в своих планах. Вы помните каждое слово утешения, которое сказали другим, каждый акт доброты, даже самый маленький, который, как вам казалось, был ничем, но затронул чьи-то жизни. Это не случайности. Это были семена для большего пути, который теперь открывается перед вами. И тот, кто приходит к вам, будет затронут этим светом, который вы щедро разделили. Невозможно измерить влияние ваших действий. Мир может этого не видеть, но Дух знает. И существует невидимая связь между тем, что вы сделали, и тем, что сейчас происходит. Каждый ваш жест, каким бы малым он ни был, писал историю, которая еще разворачивается. И следующая страница будет раскрыта удивительным образом. На протяжении всей вашей жизни вы привыкли быть сильной, нести бремя мира, не проси о помощи. Но теперь энергия вокруг вас начинает смягчаться. Пришло время позволить другим разделить бремя. То, что впереди, не о том, чтобы нести больше ответственности, это о том, чтобы принять то, что уже готово быть доставленным. Были моменты, когда вы сомневались в своей силе. Но позвольте мне открыть вам одну истину: настоящая сила приходит через уязвимость. Вы открывали свое сердце другим многими способами, и именно эта открытость создает пространство для нового. И тот, кто приходит к вам, станет доказательством того, что ваша уязвимость всегда была вашей величайшей силой. То, что вот-вот произойдет, не случайность. Существует высшая сила, которая действует что-то, что превосходит ваше непосредственное понимание. Вы чувствуете это сейчас, не так ли? Ощущение того, что что-то большее движется за кулисами вашей жизни. И очень скоро вам предстоит стать свидетелем этого откровения. Свет, который вы несете, не только для других. Он также для вас. Вы часто щедро делились своим светом, но сейчас пришло время получать. Небо вот-вот окутанет вас энергией, которая исцеляет, успокаивает и преобразует. Любовь, которую вы сеяли в других, вернется, и на этот раз она будет для вас. Эта встреча принесет больше, чем слово. Она принесет энергетический обмен, глубокое понимание, которое вы никогда не представляли. Это будет не просто разговор, это будет связь, которая превосходит все, что вы когда-либо переживали. Что-то будет сказано, но что действительно важно, так это то, что будет поделено в молчании между вами. Вы замечаете, что, сколько бы вы ни пытались объяснить свои чувства, слов всегда не хватает. Это происходит потому, что на кону стоит нечто иррациональное. Энергии, которые встречаются сейчас, гораздо глубже и интенсивнее. Вы направляетесь в пространство, где слова теряют свою силу, но где истина раскрывается гораздо чистее. Все еще есть что-то, что скрыто внутри вас, что должно быть раскрыто, прежде чем эта встреча завершится. Часть вас, кусочек вашей души, который был забыт, теперь нуждается в том, чтобы быть выведенным на свет. Не пугайтесь интенсивности эмоций, которые возникнут. Они необходимы для того, чтобы вы преобразились и стали готовы к тому, что предстоит. Вы чувствуете, как будто стоите на пороге нового начала, но не совсем понимаете, чего ожидать. Это потому, что вы вот-вот вступите в новую фазу, но ее можно будет понять только тогда, когда вы позволите себе полностью пережить этот процесс.
То, что вас ждет, потребует от вас полной доверенности, поскольку путь будет раскрыт шаг за шагом, как путешествие самопознания. Тот, кто приходит к вам, хотя и ищет что-то, что вы уже знаете, приносит с собой ключ к чему-то, что вы еще не поняли полностью. Он имеет нечто, что должно быть передано вам, что-то, что нужно увидеть, чтобы наконец понять, что Вселенная подготовила для вас. Это будет откровение. Что вас удивляет больше всего, так это то, что этот человек уже знает вас глубоко. Он может не осознавать этого сознательно, но что-то в его душе узнает вас. Это не просто физическая встреча, это воссоединение душ, которые знакомы друг другу с доисторических времен. И это станет очевидным, когда вы встретитесь. Иногда жизнь кажется серией случайностей, но кусочки начинают складываться, когда вы оглядываетесь назад. Вы начнете понимать, что каждый опыт, каждый выбор, даже трудности, готовили вас к этому конкретному моменту. То, что казалось запутанным, теперь начнет иметь смысл. По мере того, как момент приближается, невидимая энергия, кажется, охватывает все вокруг. Ты чувствуешь, как тебя тянет к судьбе, которая до сих пор казалась далекой, как прилив, тихо растущий перед тем, как накрыть берег. Признаки становятся все яснее, все отчетливее, словно Вселенная готовит идеальную сцену для чего-то грандиозного. Ты прошла через множество этапов жизни, через столько изменений, что теперь, возможно, задаешься вопросом: почему я здесь сейчас? Но не обманывай себя, ты точно находишься там, где должна быть. Каждый шаг, даже те выборы, которые казались неправильными, привели тебя к этой решающей точке. То, что вот-вот произойдет, не случайность, это слияние всего, что ты пережила, даже когда не понимала почему. Иногда жизнь не кажется осмысленной, но когда мы смотрим на нее глазами духа, все начинает складываться. Каждая деталь головоломки начинает принимать свою форму, и ты понимаешь, что все было тщательно спланировано. Существует глубокая связь между тем, что ты пережила, тем, что ты чувствуешь, и тем, что вот-вот произойдет. Это не случайность, что ты была призвана пережить этот момент. Приближающаяся встреча оставит тебя без слов, не потому, что тебе нечего будет сказать, а потому, что слова будут малы по сравнению с величиной происходящего. Что-то гораздо более великое общается между вами, то, что не может быть воспринято умом, но будет понято душой. Приготовься к истине, которая выйдет за пределы слов, к тому, что будет передано в каждом взгляде, в каждом жесте. Ощущение того, что ты на пороге нового цикла, становится ощутимым. То, что казалось далеким, теперь находится в пределах досягаемости. Новое путешествие вот-вот начнется, но перед тем, как сделать этот шаг, небо просит тебя остановиться и подумать. Посмотри на все, чему ты научилась до сих пор. Спроси себя, что готово быть отпущенным внутри меня? Что нуждается в исцелении перед тем, как двигаться дальше? Не бойся трансформации, которая вот-вот произойдет. Ты можешь ощущать внутренний шторм, как будто тебя вот-вот бросит в новое место, но знай, что то, что приходит, это на благо тебе. Старое уступает место новому, и этот процесс, сколько бы он ни был сложным, необходим для того, чтобы ты согласовалась с тем, кем ты должна стать. Помни, твой путь – это не только твой путь. Связи, которые ты устанавливаешь с другими, с энергией, что окружает тебя, гораздо глубже, чем ты можешь себе представить. То, что ты можешь предложить, это не только твой свет, но и способность помочь другим увидеть их собственный свет. Каждая встреча – это шанс для взаимной трансформации. И следующая встреча станет катализатором этой трансформации. Этот момент, который приближается, разбудит в тебе то, что было в дреме, часть твоего существа,
которую ты, возможно, забыла или даже отвергла. Но теперь время пробуждения пришло. Человек, который придет, не будет просто зрителем, он станет зеркалом, отражающим части тебя, которые тебе нужно вновь найти. Эта встреча станет откровением для обоих. Ты когда-нибудь задавалась вопросом, почему одни люди приходят в твою жизнь, а другие уходят? Теперь ты поймешь, что у каждого человека есть причина пересечь твой путь. У каждого есть урок, цель, и часто эта цель выходит за пределы твоих представлений. То, что ты сейчас переживешь, это не только про другого человека, это про тебя, про то, что готово быть раскрытым внутри тебя. Когда ты позволишь себе взглянуть глубже в эту встречу, ты увидишь, что она больше, чем просто обмен словами. Это ключ к новому пониманию того, кто ты есть и кем ты становишься. Что-то будет освобождено в тебе в этот момент, правда, которую ты давно должна была найти. И когда ты признаешь ее, ты сделаешь большой шаг к глубокой внутренней трансформации. Процесс исцеления, который ты переживешь, не будет исходить только снаружи, он будет чем-то, что рождается внутри тебя. Это может быть ошеломляющим, потому что тебе придется взглянуть в части себя, которые ты еще не позволяла себе увидеть. Но этот взгляд станет освобождающим. Когда ты примешь эту правду, ты почувствуешь, как с твоих плеч будет снята тяжесть, словно ты освобождаешься от того, что всегда было заключено в твоей душе. У Вселенной есть таинственный способ вести нас. Часто то, что кажется препятствием или вызовом, оказывается подготовкой к чему-то гораздо большему. Теперь ты поймешь, что все испытания, через которые ты прошла, были необходимыми для того, чтобы быть готовой к тому, что вот-вот произойдет. Эта встреча станет последней деталью головоломки, подтверждением того, что ты шла правильным путем, даже когда сомневалась. Слова будут важны, но тишина между вами будет еще более откровенной. Именно в пространстве между словами ты найдешь наибольшее значение этой встречи. То, что будет передано, не будет обычным разговором, это будет нечто, что коснется твоего существа на глубоком уровне, словно часть твоей души будет узнавать другую часть души другого человека. Это признание будет ключом к исцелению. То, что предстоит, будет бросать вызов твоим восприятиям. Это бросит вызов твоему представлению о том, как должны быть устроены вещи, но одновременно откроет твои глаза для новых возможностей. Подготовься к неожиданному, потому что именно в неожиданном происходит чудо. Что-то, что ты не ожидала, будет раскрыто, и, увидев это, ты поймешь, что всегда искала именно это. Ты сейчас можешь чувствовать смесь эмоций. Что-то между страхом и волнением. Но знай, что это просто подготовка к чему-то грандиозному. Страх появляется, когда мы сталкиваемся с новым, с неизвестным, но волнение приходит, когда мы чувствуем, что что-то глубокое и значительное вот-вот произойдет. Вселенная готовит почву для того, чтобы ты пережила нечто, что изменит твое восприятие всего. Что ты сейчас больше всего хочешь, это ясность, правда? Но помни, ясность придет со временем. Иногда Вселенная требует, чтобы ты сделала шаг веры, прежде чем все откроется. Следующий шаг будет сделан, когда ты отпустишь контроль и позволишь течению жизни вести тебя, доверяя, что все, что происходит вокруг тебя, имеет смысл. Правильный момент уже совсем близко. В этом процессе самопознания ты поймешь важную вещь: трансформация не приходит снаружи, она рождается внутри. И по мере того, как ты открываешься для этих изменений, ты поймешь, что больше нет нужды пытаться контролировать происходящее. Позволь себе быть провиденной, потому что то, что будет, окажется гораздо более чудесным,
чем все, что ты когда-либо переживала. Иногда самые трудные моменты становятся тем, что готовит нас к нашей настоящей силе. Когда ты оглядишься назад, ты увидишь, что каждое испытание было возможностью для роста, и то, что вот-вот случится, это кульминация этого роста. Скоро ты поймешь, что все, что произошло, все, что ты пережила, в конечном итоге привело тебя к этому моменту откровения. Мы подошли к концу этого глубокого сообщения, и я хочу поблагодарить вас от всего сердца за то, что вы дошли до конца. То, что вы сейчас переживаете, эмоции и мысли, которые возникают, это знаки того, что что-то гораздо большее вот-вот откроется. Доверьтесь этому процессу, потому что вы находитесь именно там, где должны быть. Я бы хотел попросить вас подтвердить получение этого сообщения словами «Я верю и принимаю». Это не просто жест, а подтверждение вашей веры в то, что вас ждет впереди, утверждение того, что вы готовы принять все, что для вас готовится. Кроме того, я приглашаю вас стать частью нашей общины на еще более глубоком уровне. Подпишитесь на наш канал и активируйте колокольчик уведомлений, чтобы не пропустить важное сообщение. Мы здесь, чтобы идти вместе, учиться и расти, и ваше присутствие имеет огромное значение. Большое спасибо, что вы с нами. Пусть путь, который лежит впереди, будет освещен и полон положительных изменений. До встречи!